платье, сшитое из боли и слез. Утонула в людском разврате, закопалась в руинах грез. Я свою запятнала душу, очернила печалью дом. Свое сердце теперь я рушу, разрезая каленым ножом. Издирая чужие наряды, я с тобой в унисон кричу. Исчезают адские яды, жизнью выданные получу. Раскидают лохмотья вороны, с кожей выдранные куски, унося с собой перезвон, уходящий из сердца тоски. Ее любовь. Ее любовь — немая птица. Ее любовь во тьме брела. Но надо было так случиться. Любовь вдруг голос обрела. Расправив крылья в небеса, летела песней, разливаясь. И вторили ей голоса. И души счастьем наполнялись. Но лишь его душа пустыня была мрачна и холодна. Ее пленил, она рабыня. Он пил ее стихи до дна. Сложила крылья у порога, закрыла сердце на запор. Оборвалась ей дорога, в душе ее звучит мне. Ночь такая вся лунно-звездная, и кофе в чашке горько-горячий. Она вся такая печально-серьезная, средь звезд ищет взгляд любимый горящий. И стрелки часов так тихо идущие, минуту вперед и четыре назад, тягучее время с большим равнодушием, до встречи часы отчитать не хотят. А утро сегодня осеннее колючее, и кофе в чашке горько остывшее. Она в призме дня ловит время минувшее, и с ветром его слышит голос. Куда течет по капле наша жизнь? Где лестница, что к ангелам и в небо? А может, просто рухнешь камнем вниз, как будто ты не жил, ты просто не был? Куда летит душа? Где тот тоннель? Через призму времени и бытия покою. Все, что построил и скопил, поверь. Оставишь здесь, не унесешь наверх с собою. Душа несет коктейль и слово «жизнь», напитанная счастьем и грехами. Возможно, Яспер был когда-то прав, и экзистенция ума то есть признание. Лети, душа, за бренность не держись. Лети к первоистокам мироздания. Еще один виток, что впереди, от абсолюта к переходу осознания. Очередная сублимация пути, очередное по земле твое скитание. По кофе и погнали в новый день. Вчерашний бред уканул безвозвратно. Он уходил, и оставалась тень, еще в непрожитом сегодня или завтра. День уходил и уносил с уму, с прочитанными книгами, стихами. Кому-то сладок был, кому-то ни к чему, а у кого-то был наполненный мечтами. По кофе и погнали в новый день, стремлений, побед, завоеваний. Еще немного, и он тоже тень от пройденного мига. Воспоминания. Ну что ты смотришь на меня? Глазами полными надежды. Я хладнокровна, как змея. Уже не та, что была прежде. Тобой обучена, поверь. Твои уроки изучила. И закрывая в душу дверь, тебя в нее я не пустила. Ну что ты смотришь? Уходи. Тебе я что-то задолжала. И я прошу тебя, прости, что, бросив нож, и убежала. С тобой стоптала сапоги, тащила воз, что было силы, и в яму сброшенной мольбы тебя о помощи просила. Ты не пытался мне помочь тащить баулы жизни в гору, так уходи отсюда прочь. К чему пустые разговоры? Я развернулась и ушла, разбив о камни твои планы, то и прежний нет, я умерла, а новое лечила раны, и без мольбы иду вперед. Бежать за мной тебе не стоит. В пути ближайший поворот тебя из жизни моей скроет. Ну все, прощай, тебя я отпустила. Я остаюсь, буду жечь мосты. Все, что горело некогда, остыло. Нет больше вместе наших я и ты. Моя кровать застелена морозом. Моя подушка словно глубин, да? Я так устала,
Как же я замерзла. С тобой рядом остаюсь одна. Дни бесконечны, тянутся у меня. И вечерами кутаюсь в тоску. Я вспоминаю то, что позабыла, вбивая гвоздь еще в одну доску. Я не хочу ломиться в эти двери, что заперты навечно для меня. Я жить хочу. Хочу кому-то верить.